Как вы воевали, как вы попали на фонды, где вы воевали, в каких войсках, что, что, вам, что вы видели во время войны. Я понимаю, что это очень глобальный вопрос. Да, да? Да. В течение короткого времени говорить о Великой Отечественной войне нельзя. Великая Отечественная война ⁇ это жизнь. Жизнь многомиллионного народа на протяжении более четырех лет. Я сам киевлянин и закончил в Киеве среднюю школу 50, в 1939 году, да, и обратился, конечно, в райком комсомола с просьбой, чтобы меня направили в военное училище. И по путевке комсомола 1939 году я поступил в Ленинградское общевойсковое училище. Его закончил я по укороченному сроку, потому что началась Великая Отечественная война. И 18 числа июня месяца нас, молодых командиров, тогда еще не было звания лейтенантов, было звание командир, командир взвода, командир роты, командир батальона, так, направили в распоряжение Ленинградского военного округа. И 28 числа, уже почти шесть дней шла война, вот меня направили в, ди... в первую пролетарскую дивизию ополчения города Ленинграда. Мы любили свою родину, мы были патриотами своей родины, и, конечно, мы все стремились. Это было единственное желание попасть на фронт на защиту своего отечества. Вот и организовалась первая пролетарская дивизия ополчения города Ленинграда. Командовал ею полковник Гурюмов, герой Советского Союза, который получил звание героя на финских боях. Да? Много мне не пришлось командовать, потому что 8 числа... В 6 часов утра немцы пошли в наступление. И где-то часиков 9. До этого мы прошли две атаки. Атаки были довольно успешные. Но в начале войны у нас ужасно не хватало авиационной техники не хватало артиллерии, не хватало танков, да. Ну, конечно, у них было большое у немцев преимущество и в, в авиации, в артиллерии, в танках, все. Но 8 числа, где-то в 10-11, я уже был тяжело ранен, так, да? в левую в лопатку. Октябрь месяц 1941 -го года организовывался, я попал в резерв, и как раз формировался дивизион бронепоездов. Да? И судьба меня связала с бронепоездами. Да? Ну, сказать что... большое оперативное влияние, так, бронепоезда были на охране только лишь так, и что самое главное, в бронепоездах их не заслуга, это выход в огневой налет, где передний край проходил вдоль железной дороги. Да? Это сразу выходило 4 76 миллиметровые пушки. Это сразу выходило с одного только борта 8 пулеметов Максим. Макс, Максим так. Это сразу выходило три пушки, 25-ки, так, зенит. Ну, это был мощный огонь по переднему краю. Ну, пришлось участвовать под Москвой немножечко. Потом пошел Брянский фронт при разгроме войск под Москвой. Потом пошло Орловское направление. Нет, вернее, раньше Орловское направление. Потом Брянское направление. Потом уже после взятия уже Брянска, так организовался Первый Украинский фронт. И вот мне повезло, так сказать, так. Я являюсь участником освобождения Киева. Я являюсь участником освобождения Украины. Я являюсь почетным ветераном <coughs> всеукраинской украинской организации участников войны я полковник в отставке вот. ну у нас дальше было направление Польша освобождали мы Польшу после польского уже направления так мы вышли к границам, это уже был 45-й год. Так, это вышли мы к границам уже Германии. Так, меня снова контузило здорово. Я где-то вышел со строя, да. Снова госпиталя. И где-то в мае месяце 26 или 25 мая мы прибыли в резерв главного командования, и там началась моя служба в военно-борском флоте. И направили в распоряжение командующего Тихоокеанским флотом, где я прослужил 16 лет еще после Великой Отечественной войны. Вы сказали, что вам судьба так распорядилась, посчастливилась стать участником освобождения Киева. Да, да? Да. Вот что мы много знаем, например, Лютерский плацдарм, что очень... Ну там очень жестокие бои были. Там солдаты сейчас находят незахороненных. Причем очень много. А вот что вам запомнилось с того периода, когда освобождали Киев? Вы знаете, я вам скажу, Киев для меня это родина так Киев это мое детство. Так. Но больше всего было ужасно страшно. Днепр был весь красный в крови по днепру текла кровь солдата. Бои были очень ожесточенные очень, очень много людей погибло. Погибло за освобождение Киева около 300 тысяч солдат и офицеров. Представляете себе, какая была мясорубка под Киевом, да? И что запомнилось, да, – это Крещатик. Вы знаете, до войны город такой, знаете, был, типа, того, знаете, ну, купеческий городок такой, да. Вот. И когда зашли в Киев, да, вы знаете, разговаривать нельзя было, да? Мы вот киевляне, которые служили, да, группа, все мечтали. Одна была только цель – быстрее войти в Киев. И никто там не считался, что холодно, жарко тебе там, дождь идет. Очень был сыр ноябрь месяц, был такой сырой, дождливый, да, ужас прямо, да. Вот. И вы знаете, когда вошли в Киев, да, ну, первыми вошли танки, рыбалка, так, вот, а потом уже начало пехоту входить, так, вы знаете, это было страшно, когда Киев лежал в руинах, Одни, ну, были же дома, да, а вся, ну, если идти со стороны, Святошина, то по правой стороне, считайте, Киева, да. Он весь лежал в, в, в кирпичах, в руинах. В общем, это было очень страшно, да. Страшно очень было. Но больше всего, конечно, запомнился митинг на Софиевской площади около Богдана Хмельничка, да. 7 числа состоялся митинг, да, выступал командующий фронтом Ватутин, да, выступал Хрущев, член военного совета, да. И, вы знаете, лица во всех были, да, но такие счастливые, такие улыбающиеся, да. Вы знаете, это трудно рассказывать. Это все надо было видеть, да. Григорий Львович, а вот про вашу фронтовую жизнь. Да. Откройте свой секрет. Да. Вот смотрите, вы прошли всю войну. Да. да? То есть вы в июне вы уже были... Уже был на фронте. Уже на фронте да, были. В да. июне 41 -го года. Да, да. Вот таких людей, которые прошли все четыре, больше четырех лет войны, очень мало осталось. Вы, ну, я... вы, вы были ранены, вы были в Катужин, да. вы были участником Сталинградской битвы. Нет, я не был учащен, Не были, да? Я, я так понял, потому что вы рассказывали, что вы там тоже присутствовали. Нет, нет, я не был. Я говорю, что после Сталинградской битвы у меня была встреча с Жуковым. Жуковым. Я понял, да? Да, да. И все же, вот смотрите, вы прошли всю войну. Да. А, вот эта счастливая солдатская судьба вас берегла, как вы считаете? Господь Бог может быть. Вы знаете, я не религиозный человек. Я в это не верю. Так. Знаете, я вам скажу, почему я не верю. Так. Это было в 40... Я не помню сейчас точно, 42 год или 41 год. Но это мы прошли уже в Брянск. Так. Это, по-моему, был 42 начало 42-го года, весна. Забыл да? Забылся уже, как называется эта деревня. Под Брянском, да? Под Брянском, да? В этой деревне был деддом. Шло сражение пришла весть о том, что дедом остался без охраны, без покровительства, ничего. И где-то недалеко идет танковая бригада. Так, ну, я получил от командира приказ немедленно 15 человек с бронетанковыми ружьями, так, на самоходе, так, и любой ценой жизни детей всех вывести из детдома. Это был боевой приказ, да? И вы знаете, мы не успевали, ну, буквально на 10-15 минут, не больше. Да? Солдаты были от 60 лет до 18. Вот такая категория людей служила, да? Но никакой команды еще не давал. Абсолютно. Люди увидели танки, увидели детей, так? Вывели детишек на улицу, сами решили уйти, да? Вот. Человек, наверное, я даже не знаю, но много детишек было. И мы не успевали, буквально не успевали. Так. Вот. И знаете, на наших глазах танки проходят поэтому расположению где детский дом этот находится и по ребятам вы знаете это было так страшно и я не давал никакой команды знаете мы упали на колени начали молить бога сразу да и вы знаете после этого я ну вот так еще, знаете, дома были почти все религиозные люди. Так. И после этого я сказал, это все миф, это все какое-то убеждение, это все болтология, это все вранье. Так что я не человек. И меня никто в этом не убедит. Да. Первый выговор который я получил, это за то, что я не успел подъехать. Я был невиновен. Абсолютно, да? Потому что это был разбор. Проверяли все, и я был невиновен. Война приносила очень много беды, Ужасно много.